Добрый день всем, спасибо то, что пришли, несмотря на погоду. Мы начинаем нашу пресс-конференцию по поводу премьеры фильма Металлист история как жить. И вступительное слово передаю режиссеру Виталию Николаевну. Этот документальный фильм посвященный 90-летию нашего любимого клуба. И это полностью инициатива фанатов. Полностью фильм снят за средства фанатов. То есть бюджет у нас был 0 гривен, 0 копеек. И когда я привлекал творческую команду, я говорил, что никаких гонораров речи быть не может, а бюджет составляет наши профессиональные навыки, желания и умения. У меня был основной принцип: лучше сделаем и какие-то будут недостатки, чем сожалеть о том, что мы не начнем делать. Начали делать потихоньку, что-то получаться, начали монтировать в принципе своими руками, брали какие-то уже готовые вещи, сравнивали, вот. Профессионалов можно было привлечь, но мы как бы своими силами. Любой профессионал бы сказал, бы, что это нужны для него какие-то финансы. Я, конечно, сейчас нахожусь в таком состоянии эмоциональном, что сидели в кафе, пили кофе, думали создать какой-то фильм, а потом проходит там 6,5 месяцев, и вот такой фильм, такой ажиотаж, такое внимание. Хотелось бы привлечь внимание к проблемам нашего клуба, хотя они и так известны и привлечь внимание не только потенциальных наших ин ин спасителей да там инвесторов а именно внимание конкретного человека да то есть это александр Владимирович Ярославский, чего тут стоит э, Харьков будет очень рад если он э, вернется а мы как фанаты и болельщики заполним стадион до отказа и будем ходить на каждый матч то есть это 100% это бум в Харькове. Каждый человек хотел пойти на игру. Билеты тяжело, билеты тяжело было достать. Это... Все просили, все знакомые, все друзья просили билеты, там и покупали абонементы. Это было здорово. Надо и такие ситуации тоже проходить. Даже великие клубы, да, тот же Глазго Рейнджерс и «Ювентус» вылетали, но потом они возрождались. Я надеюсь, что и металлист тоже возродится и опять будет греметь не только в Украине, а и во всей Европе. Я, я думаю, что вот как раз вот этот фильм, который сняли ребята, он в наше время, допустим, это самое лучшее, то, что может быть на данный момент. Это прежде всего этот фильм напоминает о нашей молодости, о той команде, которая раньше была, о команде, которая сейчас. И все-таки самое главное, что в этом фильме, в этом фильме показано все правдиво, все честно, ребята рассказывают о команде. И опять же говорю, что этот фильм объединил сейчас же опять старое поколение, молодое поколение. Давно мы не виделись никто. Ну, я думаю, что этот фильм как раз в тему, в тему. Если тренера будут доверять молодым ребятам, я думаю, в дальнейшем будет хорошая команда который будет показывать хороший уровень футбола. И опять болельщики пойдут на футбол, и опять все болельщики поверят в команду. Я, я бы этого очень хотел. «Металлист» для меня – это вся моя футбольная жизнь. Это мой дом, это моя семья, это все. Это было единственное, ради чего мы жили, работа, ради болельщиков, ради клуба. И он дал серьезный результат. Все течет, все изменяется, поэтому… Ну... Никогда не говори никогда, но на данный момент у клуба есть свой владелец, и все от него там зависит. Он там сам заказывает свою музыку. Мы когда были, у нас было свое, а что там сейчас у, у него в голове, я не знаю. Ну, я переживаю за судьбу менталиста, но что там внутри, я не знаю. Я не знаю. И я, я вам скажу так, все предполагают, на этот вопрос может... Дати отвіт около Курченка. Все остальне все, он він там все. Ну ви знаєте, я, перше, я дуже вдячний, що мене запросили. І... Тим більше, що люди зробили такий фільм, то дійсно історія металіста. І я радий, що я був причетний до цієї історії. І... Знаєте, з ностальгією я згадую ті часи. І... У мене є дуже багато матчів вдома, я деколи-деколи включаю сюди, просто згадую ту фантастичну команду, яка в нас була, болійників фантастичних, тому що знаєте, то, е не забуває Ну, знаєте, ніколи не кажи ніколи. В житті все можливо. Ну, знаєте, не завжди все залежить від. Тренера чи там, спортивного директора треба, щоб був хазяїн серйозна команди. Тому що металіст це команда, яка повинна бути на верху постійно. Тому що болільники вже пережили ті хороші часи. І Якщо навіть відроджувати команду, вона повинна бути знову на рівні, серйозно. Ті люди, від яких залежить зараз доля команди, я не думаю, що вони вже взагалі загублені. Вони повинні зрозуміти, що двохмільйонне місто, футбольне місто, і тоді є свої традиції, історія. І непроста історія. Команда, яка була одна з кращих в Європі, тому не можна так просто кинути її на дозволяєш. Харьковского медалиста хотим выразить искреннюю признательность игрокам, когда-либо защищавшим цвета нашего клуба. Мы также благодарны тренерам и специалистам, которые работали с командой на протяжении всей истории.